24 апреля по адресу Минского 29 было при по проверке опрессовки или горячего оснащения была испорчена квартира. Залила было квартиру, это было в средствах массовой информации. Что сделано по этому адресу? К этому адресу приобретаются материалы и планируется, там даже приступили, я думаю, к Это человек, хозяин этой квартиры, работник, молодой специалист ЖЭКа, отец ее тоже работник ЖЭКа, это ЖЭКовские работники, так получают э, услуги от ЖЭКа. А что делать тогда э, простым работным жителям ход? Как долго вы будете делать услуги жителям Долгохода? Это такая практика. На данный момент там снесена только часть материала, часть материала. Вторая часть еще не проплачена, насколько я знаю. Третья, когда люди приходят туда работать, ваши работники, то они неправильные шурупы взяли, то болгар не взяли или там перфоратор. Это нормальная работа, жака, или как? Два месяца уже прошло, человек сидит без квартиры. Пожалуйста, разберитесь. Хорошо, образом. спасибо. Павел самый контроль взять и доложить. Пожалуйста. Добрый день. Еще такой вопрос. То есть у нас есть при усадах, ну, при домовой территории, на молодежном конкретном микрорайон, которым сейчас занимаемся, у нас существует график убора дворника. Как они работают у нас? Погнусь. Как дворник существует? Да, можно получить график работы дворников, получить объем тот, который они должны выполнять, потому что скажу так, люди выходят в проезжую часть, то есть асфальт убрали, траву покосили, спасибо, как бы уже предоставили нам косарей, мы заправили, но вот и покосили, пакеты до сих пор там валяются. То есть они идут, грубо говоря, по дороге убрали, сбоку оставили. Не, пожалуйста, если можно, если Васильевич, можно создать для каждого дома, чтобы люди понимали, когда по графику уборок у них убирают дворник, чтобы люди могли проконтролировать качество предоставляемых жителям услуг И просто как бы такой вопрос. У нас там три дворника, один дворник видно работает. Отдается человек житель микрорайона, другие нет. Я считаю, заработная плата какая дворника, если не секрет, средняя? У, ну, сколько минимально. Официально, оформлен... официально оформленные люди как бы имеют социальную защиту. Я думаю, что в желтых такая проблема. То есть безработица существует. В принципе, за зарплату людям можно как бы побороться. Просто обратите особое внимание, ну, не их, ну, не, это не работа, это не задача жителя города указывать ну, работнику пожалел, что они качественно выполняют свою услуги Причем на глазах у других людей. Мы установили возле каждого подъезда урну на молодежную и лавочку. Урн мусор не убирается. Уже третью неделю благополучно. Особенно вот те дома, которые возле 70-го ПТУ ближе, то есть там получается учащиеся пьют там какие-то безалкогольные, может, и алкогольные напитки, и все выбрасывают в эти урны. Как оно там собиралось, так оно там и остается. Поэтому никто эти урны... То есть, получается как? Если бы ПЖО их не ставил, значит, убирать их не надо. Я просто доведу до следствия, что эти урны должны быть возле каждой дыны и просто восстановить. И мне кажется, задача дворников убирать при домовую территорию, не в зависимости, откуда там мусор появится. Если он там какой-то лишний, или, Скажем там, строительный мусор. Нужно с этим бороться. Еще второе, где административная комиссия по благоустройству? Она вообще в городе существует. Нет, не да. там комиссия есть при пожарах. А почему она не работает? Кого оштрафовали за последние два месяца? Ну, кого оштрафовали? Один штраф хотя бы есть за благоустройство. Территории, ну, которые... Я, я, не я, не я не думал, сейчас не значит, давайте сделаем так. Нет, просто я вам скажу, у нас много проблем от того в городе, правда, вам скажу, и последняя проблема, это потому что свои люди на своих местах не делают свою работу. Никто не говорит, что зарплата маленькая и большая, она откровенно маленькая, это все страны проблемы. Но если люди получают заработную плату, они должны отрабатывать. А если они не отрабатывают, их из-за этого нужно наказывать. Давайте начнем работать, потому что хорошее чудо, я слышу, у нас все хорошо, у нас все плохо. Так, хорошо. хорошо. Спасибо за вопрос. Хорошо. Значит, народ, подготовите ответ э, по поводу э, уборки придомовой территории и график, когда сказать, какое время, сколько раз будет. И на Под инициативной комиссией то же самое. То есть поднять на данные. По да. Вот так его наказывают, писали. Хорошо, хотелось бы напомнить э, всем руководителям предприятий, которые находятся в зале или которых нету, значит, что 20.06 в субботу у нас проводится общий городской субботник. То есть просьба на закрепленных территориях. Значит, навести порядок, сделать покос трав. Значит, у кого есть возможность, допустим, сделать это. В средней неделе, то есть не обязательно в субботу, пожалуйста, на, на протяжении этой недели найдите порядок на закрепленных территориях. В частности, значит, повторяется прошлый год. Вот у нас есть, есть город у Иванова более-менее похож на возле чертона дососный. Дальше у нас есть предприятие. Опять стоит, скажем так, по пояс трава. Но ну, в прошлом году вышло вышли с такого положения, то есть нет возможности было объяснить, вышли с такого положения. То есть предприятие дало э, топливо коммунального предприятия Ужаева, которое поставили значит, трактор с косилкой и территорию с косилкой. То есть, в принципе, у кого нет таких возможностей, прощайтесь же пускает, пускай, помогает. То есть давайте топливо пускай, Ужаева, уходит право, скажем так, но механизмами и так и буквально с 20 числа, там 22-го, 23-го, представители этого самого ЖКХ приедут и посмотрят уборку с какой территории. Значит, те, те, территории, которые не будут убраны, ну, будем, наверное, немножко действительно, наказывать. Пожалуйста. Василий вопрос твой. Мы проводили мы там заходы культурные, да, в парке, по, по, по фонтану. Просьба, конечно, такая. фонтан, на самом деле, в таком виде, в котором он есть, он больше приносит вреда в раска, чем в Вода в фонтане не меняется. А если меняется, мы ее закачиваем, я так понимаю, с где-то детского пляжа. Ну, ну я не знаю где, но ну, я вам так скажу, по утрам в фонтане моются граждане без особого места жительства, скажем так. Э -э, люди там собак выгуливают, и потом мы включаем, распыляем это на, на детям на голову. То есть, ну это как бы первый вопрос, то, что фонтаны это надо хотя бы раз в неделю, в две, в три воду менять. И второй, э -э, по замене двигателя. Вы могли бы дать команду посмотреть, какой там двигатель стоит? То есть там мощность, я так понимаю, 15 киловаттный двигатель стоит? Но я думаю, что в современное же время можно поставить 2 килогр... Ну, с целью такой, уменьшить энергозатратность этого фонтана, чтобы он постоянно работал. Потому что, ну, в принципе, окраса места, да. Но ее эту окрасу надо сделать так, чтобы она и вреда не приносила, и энергии меньше потребляла. Давайте посмотрим, там э, активная часть города может поможет городу сделать. Просто надо проработать этот вопрос. Что нужно для того, чтобы вода там как-то менялась? То есть может есть какая-то возможность подвести туда воду, чтобы она раньше, я вам скажу, что раньше была возможность вода подводилась, что за эти воды случилось, не знаю, потому что в свое время когда-то это просто когда она включает, это красиво, но реально запах. Я, Геннадьевич, вопрос по неопенту, по Владимировичу. Значит, подготовки, значит, ответ, по, что касается по насосам и ветерям, возможно, какие возможности, вопрос по воде. Еще раз напоминаю, по поводу субботника. Так, все. Жительница города нашла собаку на выходных, умершую, и не знала, куда обратиться. Она позвонила говорит, все, но вот куда на выходных позвонить, чтобы убрали, потому что сейчас жарко, она быстро начинает разлагаться, дети ходят. Есть ли какие-то телефоны или может служба, которая занимается вывозом, или что делать в таких случаях, когда вот... Ну, она большая. И... То есть она вот... во все двери стучала, звонила в или сказала, что она не занимается этим. То есть в ПЖРО тоже она не смогла дозвониться. Вот. Ну, на выходных это было. Вот. Куда на выходных обращаться, или вообще обращаться, куда с такими вот вопросами? Интересный вопрос. У нас, по крайней мере, есть Время У, время время. Время. У нас МОРГ есть, так можешь руку не вывозить. Ну да. Тоже шлаком. Вот, да я думаю, она вас обратиться в лейтенантную службу возьмут. <существует> может, может быть СЭС, я не знаю, СЭС. Ну, а, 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 СЭС а? что, будет вы выбирать это сам? СЭС скорее всего будет выбирать. СЭС появляется. Да. Значит, э, посоветуйте обратиться. Хорошо? Хорошо.